Всех приветствую, друзья. Значит, в данном обзоре хочу сообщить вам о поступлении в нашу компанию новинки от производителя Siapro 9.9 Pro. Вот. Данный мотор имеет кубатуру 294 куба. База идет полностью Тахацу, что редуктора, что двигателя самого. Гарантию производитель дает 2 года. 41 килограмм вес данного мотора. Ну, в комплектации, соответственно, идет бак. В комплекте шлангруша, крыльчатка охлаждения ЧК. Значит, успевайте, приезжайте в компанию Active Motors за наличный расчет скидки.